При цьому ми не готові торгуватися, як вони з вотами, якісь посади дають, світла і так далі. Ми говоримо, шановні друзі, ось є програма. Якщо ви її поділяєте, ставайте поруч з нами. Ми хочемо, щоб Україна була і Хотели бы, чтобы не отличалась от европейских стран. О, приехала сегодня утром. А уеду, когда Юля Тимошенко машинка. Пойму, что она правила. Я хочу, чтобы на Украине... Никакого кризиса не было. Весь мир смеется на Украине кризис, когда земля под ногами, золото под ногами, семечко брось по солнуху вырастить, не обрабатывая. Я готова еще потерпеть, как, знаете, говорил один, который сидел в ГУЛАГе 17 лет. Так вот, он говорил, что я за идею готов жрать солому. Грубо, но справедливо. Так вот, поверьте мне, не только я, очень многие не ждут сейчас быстрых перемен, не ждут зарплат. хочу, чтобы шахтеры вернулись к тому, что было при Советском Союзе. Шахтеры в правительстве были, участвовали. И мы жили в Советском Союзе. Я сама, мне 50 лет. Вот мы жили в Советском Союзе. Вот. И вот такого безобразия не было. Что вы тут Голосуем. Просто так поддерживаем. Посмотрите на столицу.